Всем добрый день! Сегодня будем делать вот такой интересный фальш-камин из пеностирола, картона и кирпичиков. Часть кирпичей гипсовые, а часть кирпичей вообще картоновые. Очень бюджетный вариант. Кому интересно, смотрим видео. Итак, я купила 3 листа пеностирола размером 60 на 120. Они серого цвета. Прям вот цвет мне настолько нравится, что я даже думаю ничем его не красить, не грунтовать. Вот так кирпичики будут располагаться и будет очень естественно смотреться. Как будто бы выглядывает штукатурка между кирпичами. Кирпичи я покупала несколько штук, а потом делала их сама. При помощи специальной формы. И форму тоже делала сама, потом вам покажу. Кроме этих листов у меня есть еще вот такой один лист. Он темнее, не той фактуры, но может быть все-таки он нам пригодится. Также у меня есть картон. Прям вот крепкий, хороший картон. Может быть, и его буду использовать вот где-то внутри для укрепления. Также купила потолочные плинтуса. Сколько чего пойдет, в конце видео вам расскажу. Итак, в 2 словах расскажу, как я делала декоративный кирпич из гипса. Я сделала вот такую вот форму, купила в магазине несколько кирпичиков. Обычно их продают на квадратный метр, но у них были какие-то остатки, и я вот купила практически несколько штук. Приклеила их, мастер-класс такой был, ссылочка будет для тех, кому интересно. И залила все вот это пространство силиконом. Ушло у меня примерно 1,5 килограмма силикона. Силикон замешивала с крахмалом. Крахмала ушло примерно килограмм. И вот прошло время, форма застыла. Смотрите, вот сейчас прошел год. Форма держит прекрасно. Форма не ломается, крепкая, вот очень все хорошо держится. Потом я сюда заливала гипс и делала вот такие вот кирпичики. Но у меня их не слишком много. Я так думаю, что полностью на камин у меня кирпичиков не хватит. И поэтому остальную часть я буду делать или с картона, или с какого-то пенопласта. Вырезаем основную переднюю деталь. 100 сантиметров по горизонтали, вверх 60. Получается, вот с одного листа мы вот здесь отрежем 20 сантиметров. И вот у нас деталька основная будет готова. Так, ну здесь вот примерно вот так будет у нас потом вырез. Я вот это чертила не просто так. Вот смотрите, у меня 100 сантиметров деталька, да? А здесь у меня 100 миллиметров. Если вдруг вы что-то забудете, можете посмотреть и сориентироваться. Режу строго под прямым углом. Прикладываем что-нибудь металлическое. А под листом пеностирола картон. Ну, чтобы для удобства, чтобы не прорезать. И вот эта часть у нас пойдет, вот таким образом будем ее приклеивать. И кроме этой еще нам понадобится такого размера 3 штучки. Вот так 2 будет приклеена. И с той стороны 3 и 4. Вот так сейчас выглядит наш камин. Сюда ушло 2 листа, не полностью, конечно. Вот остатки у нас с 2 листов. Вот с этих остатков я вырежу детальки и наращу внизу.
будет и красивее, и камин будет повыше. А с третьего листа будем выкраивать столешницу и нижнюю часть. Столешница будет выступать сантиметров по 5 во все стороны, а нижняя деталька пусть будет выступать, может быть, сантиметров по 8, по 10. Будет более устойчиво. Я думаю, это правильно. По размерам боковых стоек вырезаю детальки, закрепляю их горячим клеем и саморезами. Решила вам показать, с чего будем делать решетку, потому что муж уже начал делать, и боюсь, потом вам будет непонятно. Значит, это была пластмассовая какая-то корзина, вот таким образом. Бочка были побольше, муж разрезал пилочкой, получилось вот таких 4 детальки. И чтобы оно было по одной прямой, мы вот таким образом будем переворачивать. Вот это лишнее отрезаем. Здесь буду скреплять, наверное, все тем же горячим пистолетом. Покрасим черной краской. И какие-то тут штыречки будут остренькие. И просто будет втыкаться в камин. Теперь будем обклеивать столешницу и нижнюю часть камина самоклейкой. Я взяла 1,20 м. Ширина здесь 60 с чем-то сантиметров. Около 70, по-моему. Это нам хватит и на верхнюю, и на нижнюю часть. Между прочим, вот этот стол тоже обклеен такой пленкой и служит много лет. Я прибавила на торцы, но не по 2, а чуть меньше сантиметров. Деталька узкая, и думаю, наклеить самой не составит труда. Вот мы видим по бокам, сколько у нас. Все ровненько приклеилось, никаких пузырьков воздуха нету. Все прекрасно. Можно было здесь не приклеивать вообще торец, потому что здесь у нас будет приклеиваться плинтус. Но я решила все-таки приклеить. Ну вот немножко я сбила, здесь больше, а там меньше. Но на качество оно как бы не влияет. И уголочки отрезаем. Для камина очень даже будет хорошо все держаться. Это не письменный стол, за которым много работаешь. Все, прекрасно. Также делаем и нижнюю часть. Осталось наклеить кирпичики, приклеить плинтус. Ну и также у нас пока еще нету задней стеночки. Эту стеночку я буду делать с 2 слоев картона. Приклею клеем дракон или что-то наподобие. Ну и, конечно, кирпичики здесь будут картоновые. Такие тяжелые они бы и не удержались, и к тому же у меня их, по всей вероятности, не хватит. Картоновые кирпичики закроют все здесь дефекты. Итак, склеиваю и красим серой грунтовкой. Пока оно будет сохнуть, будем клеить кирпичики на камин. Здесь у нас будет плинтус. Потом будем приклеивать. Находим серединку ширины камина. Делаем небольшую меточку. Небольшую, чтобы никакие эти меточки потом не выглядывали. Мы же не будем основу ничем красить. И решила приклеить еще вот такую меточку сантиметровую.
чтобы даже карандашом не чертить. И вот теперь от этой меточки вот так вот, вот от центра будут располагаться наши кирпичики. Лишнее отрежем. Так, первый справа, второй справа, чтобы потом не путаться. И так далее. Здесь я кирпичик убрала. Потом сделаем кирпичик именно по размеру. Был маленький, сделаем по размеру, чтобы здесь было аккуратнее. Также этот кирпичик убрала. Также сделаем здесь кирпичик побольше. Ну а здесь вот ставим небольшой кусочек. Продолжаем работать. Решила показать результат эксперимента. Этот кирпичик я клеила горячим пистолетом, этот клеила драконом. Не, оторвать невозможно. Ага, горячий отклеился, оторвался. Ну, а я клею драконом. То, что надо. Ну и горячий же пистолет, силиконовые стержни, они дороже, так что их лучше не использовать. Делаю кирпичики. Покрасила картон одним слоем, эмаль для радиаторов. Краска высохла и делаю специально какие-то неровности. И прокрашиваем таким образом, чтобы нижний слой не прокрашивался. Чтобы кирпичики были похожи на вот эти, на настоящие. По-моему, неплохо. Выжидаем 30-60 секунд и приклеиваем. Продолжаю делать пьедестал для камина. Так получилось, что у нас кривоватые полы. И поэтому камин как бы наклоняется вперед. Поэтому я вот решила сделать таким образом. Вот у меня 2 сантиметра толщина пеностирола. Разрезала вот таким образом. Ой, не так. Через камеру не сориентировалась. Вот таким образом. Разрезала. И вот так вот располагаю эти детальки. Прикручиваю, и камин будет стоять ровненько. Так, вот здесь у нас к стеночке такая ступенька. Сюда у нас будет входить плинтус. Плинтус напольный, деревянный, который вот уже на полу у нас плинтус. Девочки, если вы думаете, чтобы заказать на 8 марта, заказывайте шуруповерт. Это вещь, я вам скажу. Клей хорошо, а шуруповерт лучше.
Сейчас покажу вам, как вырезать плинтус, чтобы он вот здесь вот уголочек сошелся. Решила, что будет удобнее, если я буду показывать на столе. Значит, это у нас верхняя часть, столешница. Это у нас пускай будет наш камин. Вот я обчертила. Вот здесь расстояние 4 сантиметра. Прикладываем плинтус таким образом, чтобы здесь он хорошо лег по вертикали, а здесь по горизонтали. Растут 4 сантиметра, и с этого уголочка сюда я отложила 4 сантиметра. Значит, плинтус должен сойтись вот в этой точке. Ну, может быть, было бы правильнее, если бы я сделала его покороче, и чтобы вот эти вот уголки сошлись. Но ничего страшного, думаю. Вот я ставлю и веду до этой точки. Вот здесь я делаю меточку. Вот так плинтус будет отрезаться. Беру вторую часть. Не путайте, вот как здесь был рисунок, так и здесь. Хотя дело не в рисунке. Главное, чтобы вот эта вертикаль сошлась с этой. И вот эти две горизонтальные плоскости тоже сошлись. Вот я веду, вот у нас 4 сантиметра от угла. Вот, довела. Здесь ставлю меточку. Вот так будет отрезаться. Располагаем плинтус в стусле таким образом, чтобы эта линия легла на эту горизонталь, а эта линия легла вот на эту вертикаль. Вот наша меточка. Совмещаем вот с этим отверстием. Может быть, кому-то легче резать строительным ножом, но вот я как-то крутила-вертела, мне показалось, что резать легче пилочкой. Это можно обработать мелкой наждачкой. Вот наша меточка. Вот прям сюда она должна войти. Эти вертикали сошлись. Внизу плоскости по горизонтали сошлись. Отрезаем вот так наискосочек. Этот плинтус располагаем к этой точечке. И этот. И вот все у нас неплохо сошлось. Ну, эти неровности можно зашпаклевать. Я не уверена, что камин у меня будет стоять в том месте. Именно всегда. И поэтому, чтобы его легче было переносить, я решила, что вот этот плинтус я приклею к камину. А крышка будет подниматься у меня. Будет подниматься, и тогда камин легче будет переносить. Но вы, конечно, можете приклеить и здесь, и здесь. Я немножко переиграла. Получается крышка. К крышке будет крепиться плинтус. Вот сейчас я прикрепила швейными иголочками. И вот смотрю, как оно садится. Вот прекрасно приклеится и вот так будет садиться. А если надо, взяли за вот эти перекладинки и перенесли в другую комнату. И крышку потом опять расположили вверху. Так что плинтус буду приклеивать к крышке. Итак, камин наш полностью готов. Хочу показать вам схему. Вот я нарисовала все в сантиметрах. Значит, вот эта деталька приклеивалась сюда. Ну вот примерно 5 сантиметров. Вот так она приклеивалась. Нижняя часть, все вы видите. Плинтуса узкий один пошел. Пошло, конечно, мало, но плинтус продается 2-метровый у нас, например. Один надо. Широкий внизу. Хватит одного, но надо брать все-таки 2. Вернее, вверху хватит одного, потому что верхняя деталька поменьше. Но надо брать все-таки 2,
Пускай лучше останется, потому что вот эти всякие стыковки с первого раза у вас могут не получиться. Пеностирола пошло 4 листа. Пошли смотреть камин. Все, камин собрала. Вот так он смотрится. Сейчас покажу, конечно, поближе. Значит, получается, в общей сложности на камин я потратила 500 гривен примерно. Не считая, конечно, кирпичиков. Потому что немножко кирпичей я покупала, остальное делала сама. Ну, а вы, конечно, можете так не заморачиваться с кирпичами, а сделать их из картона. Вот внутри у нас кирпичики, как вы помните, из картона. Но если хотите вообще эконом-вариант, значит и пеностирол вам не понадобится. А возьмете картонные коробки и аналогично можете сделать. Это кирпичики с гипса, внутри кирпичики с картона. И тоже смотрится интересно. Впереди Новый год, сейчас поменяю вверху декор, чтобы еще раз полюбоваться камином. Вверху расположился Дедушка Мороз ватный, которого мы недавно с вами реставрировали. Значит, что я планирую впереди, какие интересные видео. Будем обязательно делать Снегурочку из ваты и даже будем делать оленя. Вот наподобие которой фарфоровой справа. Также будем делать из ваты. Так что, кому эта тема интересна, подписывайтесь и нажимайте на колокольчик. А на сегодня все. До свидания. Всего доброго.